По карте видно, что за этим сосновым лесом море. Но я не верю. Максимум какое-то озеро или речка. Пойдемте посмотрим. Какой-то лиственный лес. Неужели там море дальше? Пойдем посмотрим. Блин, песок, лоза растет, береза. Блин, какое здесь может быть море? Пойдем посмотрим. Ё-моё, на самом деле море, синее море и такой свежий-свежий ветер.